Украина и мир. Новый диалог. Под таким названием прошел Международный экономический форум, организованный МИДом, Министерством экономики Украины и предприятием Госвнешинформ. На мероприятии были представители посольств из нескольких десятков стран Евросоюза и Азии. Они отвечали на вопросы украинского бизнеса, связанные с новыми возможностями после подписания соглашения об ассоциации с ЕС, а также с дальнейшим продвижением отечественных товаров на азиатские рынки познакомиться, наладить связи и расширить географию экспорта. Вячеслав Горбачев представляет один из крупнейших отечественных агрохолдингов. Намерен в первую очередь пообщаться с китайскими дипломатами. Начинаем потихоньку выходить на китайский рынок, но и европейский рынок, опять же, то есть увеличение объемов экспорта на европейский рынок. Форум посетили представители порядка 40 посольств, они отвечали на вопросы украинских бизнесменов. Торговая атташе может пообщаться с тем бизнесом, с тем бизнесменом, с тем предприятием, которое заинтересовано в налаживании взаимовыгодных торговых взаимоотношений. Компания, которую представляет Вячеслав Горбачев, уже поставляет на рынке ЕС около 8% общего объема экспорта. Не секрет, что существенная доля отечественного бизнеса уже прорубила окно в Европу. А задача государства – его расширить. С этой целью правительство Украины подготовило пакет из 20 законов, 8 из которых уже приняты. Уже сокращено количество разрешительных документов для бизнеса со 143 до 85. Упрощен порядок открытия и закрытия бизнеса, Разрешений. Мы также создали единые окна, где можно получить административные услуги, в том числе онлайн. Гармонизирована украинская система стандартизации и метрологии к требованиям Европейского Союза. То, что у нас существует в таможенном кодексе, но еще не получило реализацию в жизни, это уполномоченные экономические операторы, очень действенная система, которая позволяет пользоваться существенными упрощениями. Чтобы Украина извлекла максимум выгоды от свободной торговли с Европой, необходимо приобщить к этим процессам малый и средний бизнес, но для начала предоставить ему комфортные условия для развития в своей стране, как в ЕС, например, в виде финансовых инструментов. И в Украине уже возникают банки, которые специализируются на кредитовании именно малого сегмента бизнеса. На этом уровне бизнесу очень нужно много подсказок, которые будут помогать делать правильные действия, для того, чтобы иметь хороший финансовый результат результат. Мы идем в Европу. Мы не ждали подписания. Мы знали и были уверены, мы оптимисты были уверены, что все именно так случится. Только потому, что просто люди так хотят. Люди, люди это наши клиенты, это не только политический электорат, это те, кто, с кем мы работаем, это наши партнеры. И эти люди будут активные, украинцы будут создавать этот действительно средний и малый бизнес, который очень нужен здесь. Доля малого и среднего бизнеса в отдельных отраслях экономики ЕС достигает 80 процентов. В Украине же пока главную скрипку играют крупные игроки. Однако эксперты уверены, при углублении процессов евроинтеграции ситуация начнет меняться, и от этого выиграет как государство, так и общество. Юлия Михайлова, Александр Банной